Безобидная просьба соседки наладить скамейку у дома обернулась уходом мужа из семьи. Но жена и предположить не могла, в чем причина ухода. В то июльское субботнее утро Анфиса варила малиновое варенье на веранде. Муж Алексей возился с мотоциклом. Сын с дочкой, уже почти подростки, днями пропадали на речке. Неожиданно на пороге появилась соседка, Нина. Разведенная бойкая женщина. Недавно сына в армию проводила, живет одна. С соседями дружит, как и положено в деревне. То за солью к друг другу бегут, то за мукой. Вот и в этот раз Нина пришла с просьбой, правда необычной. «Ой, Анфис, варенье-то какое ароматное у тебя!» «Да уж, малина в этом году уродилась крупная, уже почти переспевшую сняла», – похвалилась Анфиса. «А у меня вот все руки не доходят», – начала жаловаться Нина. «Столько дел дома, а руки-то одни, не успеваю я». Анфиса отложила в сторону деревянную лопатку, которая мешала варенье, и, предложив Нине стул, спросила. «Давай уж говори, зачем пришла? Не для того же, чтобы варенье мое хвалить». «Ой, Анфисочка», – запричитала Нина, – «скамейку у ворот соседские совсем развалили. Вечером и посидеть не на чем. Пусть Алексей наладит скамейку, там дел на часок всего. Если не занят, скажи ему». «А чего говорить, вон он в гараже с мотоциклом возится. Пойди да позови сама. Соседи же мы, тебе не откажет». Нинка тут же крутанулась и побежала в гараж. Анфиса доваривала варенье, стала собирать на стол. Вскоре прибежали на обед ребятишки, а Алексея все не было. Хотя прошло уже больше 2 часов. Анфиса пошла к соседке узнать, когда муж на обед придет. Скамейка у ворот была уже отремонтирована. Алексея поблизости не видать. Анфиса зашла в ограду, навстречу ей шел Алексей. На Анфису он старался не смотреть. «Не вернусь я домой. Не могу я, здесь остаюсь». Что потом было, Анфиса с трудом вспоминает. То, что рубашку на мужа разорвала, это точно. И в дом к Нинке хотела прорваться, но Алексей не пустил. Здоровый мужик, с руками, как кувалда, еле удержал щуплую Анфису. Столько силы в ней было тогда. Потом Анфиса побежала к матери Алексея. И свекровь тоже ходила к Нинке, стыдила и угрожала ей, но все без толку. Алексей остался у Нинки. На другой день Анфиса разбила в Нинкином доме все окна. Его вещи Анфиса выкинула на дорогу, а ночью Алексей собрал их. А то ведь и переодеться не во что. Ушел в чем был. Через неделю забрал мотоцикл, пока Анфисы дома не было. С дочкой и сыном тайно встречался, прощения просил, деньги давал, уговаривал не обижаться на него, поскольку отец он им и любит своих детей. Почти месяц вся деревня гудела, перемывая косточки всем троим – Нинке, Алексею и Анфисе. А потом как будто бы и свыклись. Мало ли чего не бывает в жизни, тем более, что по молодости Алексей с Нинкой дружили. Прошел год. Таким же июльским утром, как и в прошлом году, Анфиса прибиралась на веранде. Вдруг почувствовала на себе чей-то взгляд. Обернувшись, увидела в дверях Алексея. «Фу ты напугал! Чего надо? Детей дома нет. Поговорить надо, Анфиса». Алексей прошел и без приглашения сел за стол. «Ну говори, а то некогда мне. И вообще, я же сказала, чтобы ноги твоей здесь не было». Алексей тяжело вздохнул, а потом начал рассказывать. Он напомнил Анфисе, как год назад привез домой 2 мешка комбикорма с фермы. Сказал, что частник один продал. Оказывается, они с Петькой сами распорядились, государственное взяли домой. Алексей еще и Петьке помог в телегу 4 мешка погрузить. А на другой день проверка нагрянула. Поговаривали, что не досчитались комбикорма. Алексей начал переживать, что угораздило его в тот день на ферму заехать и соблазниться на комбикорм, почти бесплатный. А тут Нинка позвала его скамейку наладить. И как только пришел он к ней, так она за стол усадила его, рюмочку налила и всю эту историю выложила.
сказав, что была в тот день на ферме и видела, как Алексей с Петькой мешки таскали. В общем, предложила Нинка сделку – остаться у нее жить. В качестве мужа, конечно. А она промолчит за ту кражу. А если не согласится, то пойдет к участковому и напишет заявление. И Алексею грозит, если не год-два тюрьмы, то как минимум условный срок. А это тоже ничего хорошего. То ли старая любовь не забылась, то ли Алексей впрямь испугался, но согласился. А сейчас пришел, потому что узнал, что делу тому никто хода не дал. Списали все давным-давно. И вот теперь якобы у Нинки аргументов нет. Значит, можно домой вернуться. Да если и скажет кому, то и к ней претензии будут. Почему молчала, раз все знала? Анфиса спокойно выслушала мужа. Рубашку, как в прошлый раз, не стала на нем рвать. «Значит, ты...» – обратилась она к мужу. «Выбрал Нинкину постель вместо тюремных нар?» «Не выбирал я. Хотел я как лучше для семьи. А вдруг посадили бы? Детям-то как в глаза смотреть?» «А сейчас как ты им в глаза смотришь?» – спросила Анфиса. «В общем так. Обратно я тебя не приму. Ни сегодня, ни через месяц. Вообще никогда. Раз ты у меня совета не спросил тогда, как из той истории с комбикормом из положения выходить, иди туда, откуда пришел. Ну, Анфиса, я же раскаялся в своей ошибке. Ну, прости ты меня. У людей ведь тоже всякое бывает». «Бывает», – ответила Анфиса, – «только я не всякое. С детьми видеться разрешаю, а назад не пущу». Алексей нехотя встал со стула и пошел к выходу, как в воду опущенный. «Подожди!» – окликнула его Анфиса. Алексей быстро обернулся, в глазах появилась надежда и немой вопрос. «Забыла сказать. Развестись нам надо. Год как не живем. Так что я на развод подаю и алименты. А теперь ступай», – махнула рукой Анфиса.